Сейчас мы с Эдиком разожжем костерчик, да, Эдик? Да, Маш. Так. Надеюсь, все хорошо будет. Так. Вот разожгли мы с Эдиком костерчик. Хорошенький. Вот. Разгорится. Вот так вот у нас в деревне здорово. Вот так вот уже и солнышко на закат садится. Вот пью чаечек тут с лимончиком. Костерчик. Эдик, передай привет. Привет. Всем привет. Вот так вот у нас. Хорошо, погодка хорошая, чем вчера, да, Эдик? Намного. Вот так мы тут с Эдичкой в деревне.